Хлебзеяква хатырскватили хопшца. И рыцахцует и шьяшует свою эфирку. Ехепи эфир там термоп гагрет вяжезет вялхраты пхадапынпи, а кандидатша. Здравствуйте, уважаемые кандидаты. Добрый вечер. Добрый вечер. А я напоминаю, что сегодня у нас в гостях кандидаты в депутаты Народного собрания Республики Абхазия от Гагрского избирательного округа номер 11. Демирджипа Самсон Анзорович, по специальности экономист, был депутатом собрания Гагрского района. В настоящее время ведущий специалист Комитета по управлению имуществом и приватизации администрации Гагрского района. Кокоскеря Анзор Херсонович, по специальности менеджер, участник Отечественной войны народа Абхазии, депутат Народного собрания 5-го созыва. Здравствуйте еще раз. Уважаемые кандидаты, перед тем, как мы приступим к нашим дебатам, позвольте ознакомить вас с форматом нашей сегодняшней встречи. В первой части дебатов каждому из вас предоставляется по 2 минуты для приветственного слова, в котором вы можете рассказать о своей предвыборной программе, о себе и о том, почему вы решили идти в парламент. Таймер будет установлен на экране. Во второй части дебатов мы перейдем к обсуждению актуальных вопросов и непосредственно к самим дебатам. И уже в завершении нашей встречи каждому из вас будет предоставлено по минуте для заключительного слова. Итак, Самсон Анзорович, вам слово для приветственного обращения. Добрый вечер, уважаемые жители Гагрского района. Представлю вашему вниманию предвыборную программу, с которой иду баллотироваться в депутаты Народного собрания парламента Республики Абхазия. Мною пройден немалый путь от сотрудника администрации до депутата районного собрания. О проблемах города и района в целом знаю не понаслышке, а изнутри, как по работе собраний, так и общаясь с горожанами. Я набрался силы и смелости баллотироваться, потому что меня не устраивает темп решения проблем, которые имеют место сегодня. Проблемы, которые злободневны, не приемлют волокиты и пустых отговорок, обещаний светлого завтра. Мы сыты по горло такими обещаниями. Перемены уже назрели. Они долго, как говорится, болят у нас всех, и я не исключение. Ибо плотью и кровью осознаю себя простым человеком из народа. Став депутатом, я наконец-то смогу задать властям те вопросы, которые волнуют нас всех, которые, как нам кажется, наши власти словно не слышат. В частности, почему в нашем районе рыболовецкие судна нагло тралят морское дно, уничтожая полностью естественную морскую среду, что грозит не только загрязнением моря, но и тем, что исчезновением рыбы. Почему эти судна рыбачат не в прибрежной зоне, а заплывают... Почему эти судна рыбачат не в промышленной зоне, а заплывают в прибрежную зону? Почему эти действия остаются безнаказанными? А как же тяжело обстоят дела у наших ветеранов? Почему существуют проблемы с их санаторно-курортным лечением? Проблемы с жизненно необходимыми лекарствами? Почему это и где это вообще видно, что проблемы с водой и электричеством стали нормой жизни человека? Почему за столько времени власть не удосужилась установить один мощный дизель на насосную станцию? Пусть нет света, зато вода будет в кранах. И таких вопросов уйма. И все они легли в основу моей программы. Ее реализация улучшит жизнь каждого гагрца, потому что в ней на собственном опыте прочувствованы все наши с вами проблемы и заботы. Все наши с вами... Я самоубеждение... К сожалению, вынужден сообщить, что ваше время подошло к концу. Анзор Херсонович, ваши 2 минуты для приветствия. Добрый вечер, уважаемые зрители. Баллотируясь в парламент, по причине необходимо развивать начатые в моем округе преобразования, достичь поставленные задачи в полной мере. Если 5 лет назад я шел с пониманием стоящих передо мной проблем, то сегодня есть полное осознание путей их решения. Более того, некоторые из этих проблем в округе уже успешно разрешены. Конечно, главная деятельность депутата – это законодательство, законодательная деятельность. Но в реальности без прямой работы на своего избирателя и на свой округ никак не обойтись, да и было бы неправильно. Одна из основных наших побед в округе, да и для всего Гагрского района, это решение проблемы городской мусоросвалки. Сегодня завод начал работать. Из стекла и пластика производится брусчатка и бордюры. А вчера еще мы это вторсырье жгли, отравляя экологию. Второе. Восстановление объектов историко-культурного наследия силами администрации
района и при поддержке органов местного самоуправления. Организовано муниципальное предприятие «Парк» Альденбургского в городе Гагра. Есть директор. Сегодня мы видим наглядный результат. Парк работает. Помощь в развитии молодежи и спорта. Было предпринято создание футбольного клуба «Кемпинг» районного. За 3 года его существования наш клуб стал двукратным чемпионом района. И одно из 4 пунктов – строительство спортивного комплекса. Та задача, которую пока решить не удалось в силу ряда объективных причин. Мы надеемся и приложим все усилия к тому, чтобы ситуация изменилась в ближайшее время. 5. Строительство детского сада и программа «Чистый город» – приоритетные для меня задачи. Попрошу вас в округе на данный момент ваше время уже истекло. Спасибо. Продолжите предложение. Хорошо. Ну, можно Хорошо, я вас понял. Да, спасибо вам большое. На этом первая часть вступительная завершена, и мы переходим к обсуждению актуальных тем. Для этого... Уважаемые кандидаты, мы переходим ко второй части наших дебатов. Для этого одного из вас попрошу подойти к урне и достать актуальный вопрос. Спасибо. Можете его зачитать. Законопроект о продаже жилья иностранцам. Так, я прочитаю еще раз. Первая тема для обсуждения – это законопроект о продаже жилья иностранцам. Тема на самом деле очень острая, актуальная, и в связи с этим хотелось бы задать, на мой взгляд, наиболее очевидный вопрос. Расскажите о своем отношении к этой теме, расскажите о своем отношении к этому законопроекту. Начнем с вас, Самсон Анзорович. Ну, я хочу сказать, что я отношусь к продаже недвижимости, в частности, по продаже первичного и вторичного жилья негативно, крайне негативно, поскольку те люди, которые приезжают, хотят наладить здесь бизнес, а мы нуждаемся сегодня в инвестициях, им не обязательно здесь покупать жилье. Они могут приехать к своим родственникам, к своим близким, к своим друзьям, в конце концов. И налаживать таким образом бизнес, налаживать производство, строить гостиницы. А покупать здесь квартиру или дом им не обязательно, на мой взгляд. Какие негативные факторы, вот по моему мнению, в продаже жилья и недвижимости? Это то, что в перспективе грозит нашему этносу. У нас и так присутствует много негативных моментов. В том отношении, что к нам люди приезжают, когда мы не всегда их можем встретить нормально. Ну, расскажите, что вы имеете в виду под этим? Ну, можно? Ваша позиция по этому вопросу понятна. Анзор Херсонович, хотелось бы услышать ваше мнение. Ну, этот вопрос уже не первый день обсуждается в стране. И в парламенте он поднимался, как бы разговаривали, и на телевидении много раз. Проблема очень такая жаркая на сегодняшний день. И есть проблема в стране, что такое создалось мировоззрение уже как бы на генетическом, наверное, уровне, что люди, которые продадут недвижимость, продадут чуть ли не родину. Но я думаю, что это неправильное как бы мировоззрение. Вопрос в том, что как к этому закону подойти. Продавать или не продавать, это вопрос понятный. Там, кому нравится, кому не нравится. Конечно же, продавать все подряд, там, село, где наши корни, конечно, не стоит. Так везде, в развивающих странах, надо идти по пути развития. Должен быть какой-то рынок недвижимости. Для этого должны быть какие-то механизмы, защитные механизмы. То есть к этому вопросу надо подойти серьезно и его решать. Говорить сегодня о том, что там давайте будем продавать или не продавать,
это вопрос такой. Ну, двухъярусный. законопроект о продаже жилья иностранцам уже существует. И вот мой вопрос заключается в том, как вы относитесь к законопроекту. В каком случае? Как это? Я говорю вам, что над ним надо работать, устраивать, ну, смотреть над тем, чтобы были защитные механизмы, о чем говорил мой оппонент, чтобы не продали все, что мы имеем. Есть разные страны, Я вот считаю, есть разная практика. Анзор Кишонович, я считаю, что... Можно рассматривать, я извиняюсь, что перебил, можно рассматривать его как бы в правильном русле. Есть, ну, давайте подойдем так, раз такой вопрос стал. Есть дома многоэтажные, старые уже как бы, в каком смысле? Уже чуть ли не на износе, им по 30 лет. А рынка недвижимости нет. Так есть, и людей там нет, и оборота недвижимости нет. Да, сегодня у нас есть население там социально слабое, которое не может купить себе недвижимость. И трудно купить недвижимость. Если, например, будут оборот недвижимости там, иностранным гражданам, например, будут продавать, мы не сможем наши граждане трудно будет покупать, потому что цена возрастет. Но цена на квадратные метры упала, и никто его не покупает, и никому она не нужна. К этому тоже надо подойти с пониманием. То есть и в экономическом плане он не даст никакого эффекта положительного. То есть надо на это смотреть, правильно подойти. Есть районы, есть экономические зоны. То есть глобально подойти, какие-то механизмы сделать. Я тоже как бы против того, чтобы продавать недвижимость всем как бы как попало. Так должна быть какая-то правильный закон, правильный подход. Закон есть, но он до конца не готов к тому, чтобы сегодня этот закон принимать в окончательном чтении. Над ним надо работать. И в том случае, если его доработать, вы не видите особых рисков в его принятии? Смотря в каком формате он будет принят, какой закон будет, какие будут защитные механизмы. Еще раз повторяюсь. То есть надо рассматривать это все и надо смотреть на сегодняшнюю реальность, которая у нас есть. Да, Самсон Анзорович, если я не ошибаюсь, у вас было слово, вы что-то хотели сказать? Да, я хотел сказать, что я, в принципе, изначально сказал свое мнение. Я против продажи недвижимости в каком-либо виде. В плане первичного, вторичного жилья и вообще земли. Но, в принципе, земля у нас по Конституции не продается. Это как данность воспринимается всеми. Так что вот так вот. Земля не продается, а если кто-то не хочет продавать, пусть не продает, его же не заставляют. Ну, какие основные плюсы в случае его принятия вы видите? И какие самые опасные риски? Ну, вы знаете, как я вам о чем и сказал. Вот человек приезжает сюда, бизнес налаживает, да, мы нуждаемся в инвестициях иностранных, да. У нас принят хороший закон об иностранных инвестициях. Если в 1994 году мы приняли закон об инвестициях, в 2014 году мы приняли закон об иностранных инвестициях, который предусматривает деятельность как иностранных инвесторов, так и отечественных инвесторов. То есть мы нуждаемся в инвестициях. У нас неплохое, необременительное законодательство налоговое. Мы ждем инвесторов. Вы видите прямую связь между... Я наоборот не вижу. Я считаю, что нам нужно развивать малый бизнес. Но малый и средний бизнес. Но для этого нам не нужно принимать этот закон о продаже недвижимости. Просто некоторые так это аргументируют. Я считаю, что продавать недвижимость первичную и вторичную не стоит. Но сегодня и в обществе нет конкретно общего, единого мнения по этому вопросу. И многие говорят о том, что наше общество пока не готово к принятию этого закона в любом его виде. Как вы считаете? Общество не готово, но нету такого тоже, чтобы конкретно все общество не хотело. Когда были на телевидении разговоры, я смотрел, и на сегодня не готов. Но надо над ним, я же вам еще раз повторяюсь, надо его обсуждать, надо работать над ним. Может быть, сегодня такое положение дел, и так сильно вокруг этого вопроса тучи сгущаются, то в будущем потихонечку, следующий созыв, который придет, есть начало, и они рассмотрят, будут решать, за они или против там определенных моментов, которые там существуют. То есть на сегодняшний день, да, это лучше не делать. Конечно, можно пока его остановить и до будущего уже его рассмотрения в парламенте. Придем в парламент, там будем его рассматривать. Я высказал свою точку зрения. Уважаемые кандидаты, если вы считаете, что тема исчерпана и вам больше нечего сказать по этому вопросу, мы можем перейти к следующему вопросу. Пожалуйста.
инвестиционный климат Абхазии и перспективы его развития. Вопрос для экономиста. Я зачитаю еще раз тему. Мы обсуждаем тему инвестиционный климат Абхазии, состояние и перспективы. Как вы оцениваете сегодняшнее состояние нашего инвестиционного климата и в каком направлении в первую очередь необходимо двигаться для привлечения еще больших инвестиций и что для этого необходимо в первую очередь обеспечить? Начнем с вас. У нас, я вам скажу, что был закон в 1994 году, я повторюсь, был принят об иностранных инвестициях. Работали долгое время с этим законом. Пришло время его менять. Его поменяли в 2014 году, назвали его по-другому. Закон об инвестиционной деятельности. Неплохой закон, он нуждается в проработках, он не нуждается в прямом отзыве этого закона, он нуждается в доработках с привлечением экспертного сообщества нашего экономистов. Слава Богу, в Абхазии есть экономисты, которые могут разобраться, и в частности депутаты парламента, которые придут. Но, на мой взгляд, для привлечения инвесторов сюда необходимо создать несколько институтов, в принципе, которые законом предусмотрены у нас. Это институт страхования, потому что, на мой взгляд, необходимы гарантии инвесторам, которые приходят сюда. Многие туристы, которые приезжают в летний период, а мы из Гагарского района, всем известно, они интересуются тем, насколько у вас с национальной безопасностью все в порядке, с криминогенной ситуацией. Это все напрямую коррелирует и влияет на инвестиционный климат в стране у нас. На мой взгляд, вот так вот. Я смотрю вот на эту ситуацию так. У нас неплохое, у нас необременительное налоговое законодательство, на мой взгляд. Так что... Ну, вы обрисовали ситуацию, какой она является сейчас. А да. Есть ли у вас видение того, как ее изменить? Ну, я же вам говорю, нужно вводить институт страхования у нас в стране. Это понятно, но есть ли еще какие-то шаги для того, чтобы развить и улучшить инвестиционный климат нашей республики? У нас есть ресурсы, мы интересны миру, но почему-то при этом развитие инвестиций не наблюдается. Если я ошибаюсь? Нет, вы не ошибаетесь, вы все правильно говорите. Я опять же говорю, нам нужно улучшить криминогенную ситуацию, потому что, как вы знаете, бизнес любит тишину и спокойствие. Туда, куда приходят инвестиции, необходимо, чтобы была внутренняя национальная безопасность. На мой взгляд, необходимо принять комплекс мер в этом плане. Я вас услышал, ваша позиция понятна. Спасибо, Анзор Херсонович. Хотелось бы услышать ваше мнение по этому вопросу. По этому поводу мне хотелось бы обширно подойти к этому вопросу, потому что пятый созыв принял новый закон об инвестициях. В этом законе даже было принято такое решение, что гражданин Абхазии тоже может являться инвестором. То есть свыше 5 миллионов, если он вкладывает в какой-то проект, он является инвестором, и у него есть преференции. То есть налоговые и там остальные, которые в законе предусматриваются. Для инвесторов иностранных граждан, конечно же, вопрос я слышал, который вы говорите, что нужно для них сделать. Во-первых, нужно создать для них площадку, такую для них, которую они будут рассматривать. Но такая возможность сегодня есть? Сегодня такой возможности практически нету. Не будем говорить об этом. Во-первых, например, ситуация такая, инвестор может не приезжать сюда. Сегодня, слава богу, есть технические возможности. Он может, сидя у себя в офисе в любой стране, находить площадки, экономические зоны, куда он может укладывать свои возможности и приносить пользу той стране или себе, известно себе. В связи с этим наше законодательство обеспечивает все необходимые условия и в первую очередь безопасность инвестору. Законодательство само, закон об инвестициях, который мы приняли, он хороший. В нем там много хорошего, положительного для того, чтобы инвестор пришел. Я думаю, ничего, даже он намного для него и привлекателен. Но есть еще и проблемы с одним окном,
который существует сегодня, это оформление документов, это бюрократические процессы, которые нужно расслаблять, чтобы человек не бегал по коридорам, по кабинетам. Это тоже имеет свое как бы отрицательное явление в его действиях. То есть он приезжает, и было бы хорошо, если он пришел бы в одно окно, дал бы документы, ему сказали бы приходить через неделю приблизительно, и потом он пришел, да или нет. Для него подготовили площадку, привели бы туда дорогу, трансформатор, ну и все остальные коммуникации, которые требуются. То есть он развивался бы, ну, смотря какая это площадка, это производственная, там, туристическая, какая бы ни была. То есть на сегодня все есть, только не хватает работы определенных институтов власти, которые должны принимать меры для того, чтобы это на самом деле развивалось в нужном направлении, приносило пользу нашему народу. То есть, я правильно понимаю, законодательная база абсолютно готова. То есть, получается, нет исполнения. Или нет ресурсов. Исполнения нет, ну, ресурсы, наверное, тоже трудно с ресурсами, но смотря, можно же потихоньку, пошагово к этому вопросу подходить. И, конечно же, это защита инвестора и страхование там же не помешает для того, чтобы инвестор был спокоен, что его недвижимость застрахована. Гарантии были, да. Например, у человека там сгорит бизнес, и что? Кто ему в Абхазии сегодня чем поможет и кто его защитит? Никто. Так наш предприниматель тоже не защищен. Да вот мы об этом и говорим. Какие конкретные шаги можно предпринять, чтобы эта законодательная, уже имеющаяся база работала в полную силу? Ведь парламент это не только законодательный, но еще и контролирующий орган. Саид Инверович, вот мы об этом и говорим, в принципе. То, что, в принципе, закон есть, он должен работать. С помощью каких институтов должен работать? Я частично сказал, Анзор Херсонович частично сказал. В принципе, вот такая наша позиция по этому вопросу. Нужно работать и депутатам, и здесь должна контрольная функция работать депутатов парламента, народных избранников. Угу. Нужно помогать людям, направлять их, потому как в случае кого-то из избрания... Я понимаю, что мы тема должны очень направлять, интересная и много можно сказать, конечно. В основном, я извиняюсь, что перебиваю, в основном сама проблема в том, это в человеке, который этим занимается, и тем ведомством, которое это занимается. Есть, я еще раз повторяюсь, есть в органах власти, которые должны этим принципиально заниматься. Это министерство, там министерства какие-то там должны заниматься этой программой, должны развивать эту тему и в бюджет закладывать эти ресурсы. Занимается инвестициями. Закладывать эти ресурсы для того, чтобы... Сегодня еще и принят закон о экономических зонах привлекательных. Но закон есть, нету подхода, нету. Это же надо над этим работать, этим надо заниматься. То есть в это надо вкладывать душу. Я понимаю, что это тема, которую мы можем обсуждать очень долго, но мы, к сожалению, повторюсь, во времени ограничены. А у нас еще впереди 2 части наших дебатов. И вот с вашего позволения перейдем к 3-й части нашей встречи. В этой части у вас есть возможность задать в прямом эфире вопросы друг другу. И хочу услышать. Мне кажется, сейчас неудобно задавать такие вопросы. Можно просто, мне кажется, друг другу, да? Мне кажется, можно просто задать тон данной передачи на общую тему такую развитие курортно-туристической отрасли в Абхазии в целом и в Гагарском районе, так как Гагарский район является самым бюджетоформирующим районом в Абхазии, так как в нем расположены все санаторно-курортные объекты Республики Абхазия, почти все, я имею в виду. Очень много частных гостиниц. И, конечно, невозможно обойти сельское хозяйство, потому что эти отрасли идут нога в ногу. Без развития сельского хозяйства, без создания продукта, так называемых овощей, фруктов, мы не сможем обслужить своего отдыхающего, который приезжает к нам. И, конечно, хотелось бы затронуть вопросы жилищно-коммунального хозяйства, которое беспокоит непосредственно наших жителей района. Мы идем, конечно, заниматься законотворческой деятельностью, но решать вопросы избирателей, я думаю, что как мой визави, мой друг, мой брат,
данном случае конкурентом мне как-то неудобно его называть. Оппонентом. Да, оппонент. Вот эти две темы, курортно-туристическая отрасль или вопросы жилищно-коммунального хозяйства. Их обязательно обсудим, но уже в другой части. В том случае, если вы от вопросов друг к другу уходите, Да. мы перейдем к той части, где вопрос вам задает ведущий. Естественно, наиболее актуальный вопрос, учитывая округ, от которого вы избираетесь, это туризм, развитие и его развитие. Но тут встает такой вопрос. Есть ли возможности для района, есть ли возможности у района обеспечить гражданам, скажем так, какой-то круглогодичный заработок? И как, на ваш взгляд, развивается сегодня туризм в Гагре и в Гагрском районе? Так, с кого начнем? Как традиционно? Самсон Анзорович, давайте начнем с вас и потом перейдем к Ну, вашему как я сказал до этого, Гагрский район является самым бюджетоформирующим. Курортно-туристическая отрасль является локомотивом экономики Абхазии в данном случае. Она во всем мире развита, в туристических странах, в том числе и у нас. Что хочется сказать, что она у нас является приоритетной отраслью экономики. Для того, чтобы ее поднять на ноги, она сегодня, ее состояние курортно-туристической отрасли оставляет желать лучшего. На мой взгляд, когда в случае моего избрания депутатом парламента, не будет необходимо принять мер через законотворческую деятельность. Это улучшить криминогенную ситуацию в стране, поднять на высокий уровень качество обслуживания и сервис в гостиницах, в санаторно-курортных здравницах, отелях, в кафе, ресторанах и местах общественного питания. Поднять на качественно новый уровень медицинское обслуживание, то есть в медицинских центрах и больницах. Потому как приезжающие отдыхающие страдают определенными болезнями в летний период. Эти вопросы связаны в основном с кишечником. У нас, я вам скажу, что в Гагрском районе очень компетентные врачи, которые работают в этой отрасли и добросовестно трудятся. Самсон Анзорович, спасибо. Да, я хочу добавить еще. Я хочу добавить, работа правоохранительных органов должна вестись постоянно. И мы должны поднять на высокий уровень статус правоохранительных органов. Нам необходимо в первую очередь начать их уважать. Конечно, это должно быть взаимное уважение, но... Я все-таки вынужден попросить вас довести свою мысль до конца и передать слово Анзору Херсоновичу. Все мы можем... Что касается туристической отрасли, да, но я еще хотел сказать насчет сельского... Будет возможность, мы обсудим аспект сельского хозяйства, но по поводу туризма хотелось бы поговорить с вами, Анзор Херсонович. Как я услышал ваш вопрос, в основном был вопрос, как сделать курорт Гагру привлекательный и в зимнее время. Один из вопросов у вас был. Летом есть возможность гагринцам заработать. Гагра, Пицунда, курортным городам. Зимой понимаем, что никого нету. В советское время, когда развивался курорт и в летнее, и в зимнее время, в городе Гагра был большой комплекс санаторный, это был медицинский центр «Источник». То есть все гостиницы, все здравницы заполнялись, и зимой приезжали люди на санаторно-курортное лечение. Это был одним из толчков для города Гагры в зимнее время, чтобы он развивался и в зимнее время. То есть сегодня это очень слабая ситуация в этом направлении, хотя это одно из главных, чем надо сегодня заниматься для того, чтобы эта тема развивалась. Есть уже потихонечку сами санатории, которые в Гаграх есть, они потихоньку у себя к этому идут, но это очень трудно каждому у себя делать, когда можно было все вместе с санаторием собраться и отремонтировать старый источник, который сегодня в трудном положении и в ремонте нуждается. И тогда бы летом и зимой было бы в Гаграх относительно уже тепло в этом отношении, в экономическом. А зимой то, что есть у нас сегодня, зимой то, что есть у нас, трудности, которые за лето люди что зарабатывают, зимой уже практически никого нету и ждут лета. Дело в том, что летом само лето тоже трудное. Во-первых, не успевают
убирать, не успевают канализации в плохом состоянии. Что таить греха? Ситуация такая сложная, но решаются проблемы с водопроводом. Думаю, в ближайшее время в комплексном плане тоже заложены канализационные вопросы. Там. Будет минута времени. То есть к этому потихонечку придем. Не все сразу. Ну, хотелось бы, конечно, все сразу. Ну, как есть, так есть. Спасибо. Ваше время истекло. Вот мне тут тоже уже несколько раз сообщают о том, что время нашего эфира подходит к концу, и мы переходим к завершающей части, в которой у каждого из вас будет еще по 1 минуте времени, и вы можете сказать свое заключительное слово. И начнем, Самсон Анзорович, с вас. Вам слово. Уважаемые избиратели, обращаюсь к вам ко всем, к жителям села Псахары, жителям микрорайона Кемпинг и жителям села Запш. Обещаю вам в случае своего избрания депутатом парламента Народного собрания Республики Абхазия не быть пассивным депутатом, а активно участвовать в лоббировании ваших интересов, ваших вопросов. Обещаю вам, что каждую последнюю пятницу каждого месяца я буду с вами встречаться. Мы будем общаться на злободневные темы. В период своей предвыборной кампании я постарался встретиться с каждым своими избирателями. У меня еще есть время. С жителями кемпинга я обязательно встречусь. Я прошу вас проявить гражданскую активность в день голосования 12 марта и прийти на избирательные участки и сделать свой выбор. Не в пользу голословных обещаний золотых гор, а в пользу того кандидата, который нашел приятный отголосок в вашем сердце и разуме, в кого вы действительно поверили. Спасибо за внимание. Анзор Херсонович, ваша минута для заключительного обращения. Обращаюсь к избирателям 11 округа. Хочу пожелать им всем здравия и счастья, всего хорошего, прийти на выборы, проголосовать. Просим их. И если бы сегодня в своей работе 5-летней я, как депутат парламента действующий, ничего не сделал бы, поверьте, баллотироваться на второй срок я уже бы не стал. И сегодня иду второй срок, зная, какие есть проблемы и как их надо решать. Есть проблемы незаконченные, которые нужно заканчивать. И в случае моего избрания я продолжу свою работу и доделаю дела, которые не закончены. Спасибо за внимание. Абзирашимас. Большое спасибо. Уважаемые кандидаты, на этом наш эфир подошел к концу. А я напоминаю, что сразу после небольшого перерыва в эфире Абхазского телевидения будет очередной раунд дебатов с участием кандидатов в депутаты Народного собрания Ацинского избирательного округа номер 19. Не переключайтесь. Всего доброго.